Всем привет, с вами Чипишоуси. Сегодня мы будем апать Эль Примуса до 550 кубков, как обычно, персонажатым до 550 кубков. Правда, одно видео пока что только проверил, ну, так что все одиночные стоит ноги. Ну вот у нас Эль Примус, и пошли. Барлей. Sin dolor no hay gloria. ¡Me muero! Ну, сейчас попробую убить. Если меня не слышно, то, ну, простите. ¡Vamos! Так что забываем кробосик. Punch on punch. Face the fury. Плюс 2 кубка. Punch on punch. Так, садимся в кусты и ждем кого. Там Джеки. Тут у нас никого. Face the fury. Sin dolor no hay gloria. Ой, глюки. Prima punch.
Мы сейчас возьмем супер коктейль и пойдем рашить. Столкновение. Так, ого. Так, ну поскольку видео достаточно коротко получилось, я предлагаю вам кого-нибудь взять, например, Барни. Hello, customers. I'm ready to serve. You've been served. Bottoms up. Тоже You've нет. been served. Волшебник Барни, обычный Барни A little или shop. Алый волшебник Барни. Я еще за Алым. Ну и поиграть в ограбление. Не в ограбление, а в осаду. Ready for another? Another round. Ready for another? Another round. Bottoms up. What was that? И мы побеждаем. Ready for another? Так. Предлагаю еще в дружественную игру поиграть. Чуть-чуть.
Так, вот мы устроили дружественную игру, уже некоторые присоединились. Calm down, everyone. Итак, вот мы начали дружественную игру. Hey! Итак, мы действуем эту игру. Сейчас мы за ними наблюдаем, как они там дерутся. Так, я сейчас переписываю с ютубером еще одним, как найти его канал. Поэтому...
Так, я вернулся. Calm down, everyone. Так, вот, наконец-то все определились, так что... Relax. Так, сейчас понаблюдаем за ними, как они дерутся все.
Так, вот все, наконец-то. Начали бой, так что я взял 8 бита. Спасибо, свою вторую жизнь. О, вот спраут есть. Game not over. Oh no! Game not over. Oh no! Mission failed. Так, у меня 5-е место. Ну, тоже, в принципе, неплохо. Сейчас понаблюдаем за ними. Это Питеникс или Бравлер. Я ставлю на Бравлера, у него больше банок. Нет, гляньте, как Феникс победил. Тут вон написал Бравлю. Пока подписывайтесь на мой инстаграм. Ладно, я тоже с вами прощаюсь. Всем пока, до скорых встреч. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и так далее. Или пишите в комментариях, за кого мне поиграть. У меня вот 25 бойцов. Пишите, кого мне поиграть. Так что всем пока-пока. Я заканчиваю видео.